Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе братья и сестры. Сегодня неделя всех святых. Прошли большие церковные праздники, Вознесение Господне, День Святой Троицы. Завтра начинается Петров пост. Сегодня, дорогие братья и сестры, хочется обратить наше внимание на те события церковной жизни, которые на некоторые события церковной жизни, которые переживала наша Барановская земля. С 27 мая по 2 июня, вы обратили внимание, в нашем городе, в центре города проходила духовно-просветительская выставка «Радость слова». Эта выставка была организована православным международным фондом «Семья единения Отечества» и в рамках этой выставки было в центре города, возле храма Жен Мироносец, прихожанам предложена очень богатая экспозиция духовно-просветительской литературы. Были предложены для обзора великие возрожденные святыни, это Полоцкое Евангелие, Слуцкое Евангелие, житие блаженной Ефросинии, игумении Полоцкой, богатый выбор духовно-просветительской литературы. На выставке дежурили православные священники, которые могли ответить на вопросы, которые возникали у посетителей выставки. В рамках выставки было проведено и много духовно-просветительских мероприятий по военным частям, в учреждениях здравоохранения и образования. Была проведена акция «Подари книгу детям» по сбору книг для детских домов семейного типа в городе Барановичи. Были проведены специалистами лекции по проблемам нравственности, целомудрии, демографии, крепкой семьи. Это все, без сомнения, будет способствовать, мы верим, духовному возрождению нашего общества. А 5 июня Православная Церковь совершала память преподобной Ефросинии Полоцкой. Для нашего города эта святая особо дорого, потому что нижний храм прихода храма святого Александра Невского как раз таки освящен в честь Эфросине Полоцкой. И в этой общине э, с нижнего храма э, начиналось богослужение. Три года, пока строили верхний храм, молились в нижнем храме. И в традиционный уже в этот день правящий архиепископ Пинский Лунецкий Сефан э, совершил всем храме божественную литургию. Дорогой наш владыка Степан очень радостно приветствует вас в этот праздничный день. Пожалуйста, примите хлеб, соль, на к любви, благодарность. Праздник Бог поможет! Спасибо, Господи! Слава и Святому Духу! и ныне и веки веков, Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Высокопреосвященнейший Владыка, благослови. Спасибо, как Ваше Высокопреосвященство, дорогой наш архипастр и отец, от всего сердца вас поздравляем с Днем памяти великой святой белорусской преподобной Просветительнице, преподобной матери нашей Фресине Полоцкой. Приветствуем вас всем в храме, освященным в ее честь вашей архипасторской рукой. Исполайте, Господь. Бог Бог

Господь, притчу сию, уподобися Царствие Небесное десятим девам. Я же прияше светильники своя, и изыдоша ниже жениху. Пять же бе от них мудры, пять юродивы, юродивы же приемши светильники своя, не взяша с собой елея. Мудрые же прияше елей сосудик со светильники своими, Поснящу же жениху, воздремашася вся из паху. <клухи> Полунощи же воплем все жени грядет, Исходите в встретине его. Тогда восставши вся девы тыя, И украсиша светильники своя. Юроди вы же мудрым реше дадите нам от елея вашего, яко светильницы наши угасают. Отвещаше же мудрее глаголюще, и да как он не достанет нам и вам. Идите же паче продающим и купите себе, идущим же им купите, прииди же них, и готовы в с ним на враки, и затворены выше двери. Последи же при прочие девы глаголюще, Господи, Господи, отверзи нам, Он же отвечал в рече им, Аминь, глаголю вам, не вем вас. Будите у Бога. Яко невесте дне не часа, он же сын человеческий, О преподобной преснопамятной всехвальной матери просиния, Ангели во плоти Бога избранной со Святого Духа, Церкви Христовой похвалой украшение украшения, в нашей славы и утверждения, же обители Твоей, и храму всему и и стране нашей помощи, по крови защитницы, ты сия, как древо насаждено происходящих вод, плоды добродетелей твои, благодатными дарованиями Святого Духа украшенная, Наставница, делом и словом, избранная, непорочная, добрая, услышанная, молящий тебе, призывающий имя Твое, и в быть у Господа, и спроси нам преспением в жизни добродетельней, погради сердца нашей верою, надеждой, любовью и страхом Божиим, подай нам помощь в труде и скорбях нашей, и я хожу по пешениям милой обители Твоей и Покрепоштись ее, нас благо поспешите нам во всем. Обитель твою и храм твое, погради миром и защити от враг видимых и невидимых, кто приспевает, процветает добродетеля, измин от всякие нужды честно от болезней, от нечаянной смерти приведены, а истинному покаянию происходит жизни сия. И спроси нам у Господа Бога, кончину мирную, безболезненную, и как их тайн тайм и приведены через меташку воздушная, и похитят нас истязатели, грозни по грехам нашим, над твоим доступным помощью, возможно безбедно пройти, истязание воздушное, милость получить и предстать и не страшному престолу, на страшном судище с половиться стать и судьи, и наследовать и правильных часть, и, госпожи, всему, все можешь, честная мать, и не помози нам, молитвы своими, огради нас Господи, всяких Божьей вражей, расположимся при этом время жизни сия непредвновенно, и спасение получите молитвами своими, у Христа Господа, Его же сподобимся петь, восходимся с Богом Отцем и Святым Духом во веки, а во веки веков. сестры вместе с Полоцкой обителью, Радом Полоцком. И мы с вами прославляем святую нашей белорусской земли, подобную матери нашей в России и Умению Полоцкую. И посвящен, и посвящен святой храм, которым мы сегодня совершили Божественную литургию. Милость Святого Годницы в XII веке она была знатно происхождения, дочерью Полоцкого князя, и хранилась правнушкой святого Заполстого великому князю Владимиру. Ну и Фресиня дает нам уроки своей жизни, как она подражала Спасителю, так мы должны подражать жизни преподобной, и ее трудам и подвигам. Он заботился об украшении своего храма, своей обители, соорудил крест, шанчистая машина украшена камнями, иконами украшала свои храмы. И мы все с вами должны из лет в руки, быть подражательными Константине Полоцкой. Также каждый человек является храм, храмом Духа Святаго, говорит апостол храм, вести в храм Божий, Дух Божий живет во всех вас. Заботится о украшении своей души, нашего внутреннего храма. судья нашего храма – это наша совесть. Украшать нашу душу святой, доброй, православной верой, нами добродетели, верой, надеждой, любовью. И просить, чтобы полоской, чтобы она нас так сказать, свои духовные чада. Было восприимчиво к нашим и просьбам, к молитвам. И то, что нам необходимо для нашей земной жизни, наш Духовный Совершенство, вас на жизнь, нас, престолу Божию, нам посылала свои дары для нашей земной жизни, нашего духовного совершенства. Я поздравляю с этим нашим великим праздником и последние не полоской. Вам желаю всем доброго здоровья, всех душевных телесных сил, мира душевного и телесного, мира каждому вам, каждой вашей душе, процветания а этому святому храму и раду Барановичу. проникнуть ваш помощью всем вам. Поздравляю вас, дорогие братья и сестры, с великими прошедшими праздниками. Пасхой Христовой, Вознесением, Пятидесятницей, с духовно-нравственными мероприятиями. Также у нас всех в памяти и события, связанные с принесением ковчега с мощами Святой Блаженной Матрены Московской в приход строящегося храма Святого Георгия Победоносца. При проведении вот этой паломнической акции было собрано довольно значимое количество и денежных средств, что без сомнения позволит ускорить строительство. Всем вам желаю Божьей помощи. Храните веру православную и да сохранит вас Господь Бог своей благодатью и человеколюбием.